Светит мягко фонарь апельсиновый, укрывая подъездный бетон и ту лавочку, что под осиною, где все время пищит домофон. На площадке, где мелкими бегали, тот поваленный гриб из металла. Гаражи из баллонов расписаны, все о том, чего так не хватало. Вечер полон всегда разговорами, звонким стуком костяшек на стол. Мужики во хмелю, те, что спорами, все шумели друг другу в укор. У подъездов на лавочках бабушки обсуждают рецепты и быт. Толстый кот рыбы с кашей натрескавшись, у подвала свернулся и спит. Все такое до боли знакомое, возвращаться есть сотни причин. Но за дверью чужие мне люди теперь, и к замку не подходят ключи.